Россия многонациональная страна и родина для многих народов. Отправимся на дальний-дальний восток России, чтобы узнать, как говорят эскимосы. Так на эскимосском можно поздороваться. Куякамси, Здравствуйте. А так попрощаться. схахликамси, До свидания. Чтобы поблагодарить, скажите так. ямшакаюакамси. Еще несколько красивых слов на эскимосском. Это любовь Пинекакамкин, и жизнь. ышык. Россия уанкута нунапут. Россия – наша Родина. На разных языках об одном и том же.